Продолжаем эфир нашего телеканала выпуском новостей. В студии Василий Раченко и коротко о главных темах. Опасность пандемии никуда не делась, и Якутия не исключение. Глава региона призвал жителей оставаться дома и не нарушать режим. Медицинские маски стали не только средством защиты, но и украшением. Модные аксессуары начали изготавливать и в Ленске. Госучреждения работают в дистанционном режиме в районах Якутии. Как социальные службы перешли в онлайн в Алдане. Положительный результат анализа на коронавирус у якутянки, прилетевшие из Нидерландов, подтвердили в центре «Вектор». Об этом глава Якутии Айсан Николаев рассказал сегодня в ходе брифинга по эпидобстановке в регионе. Таким образом, количество заболевших COVID-19 в Якутии теперь составляет 16. 8 человек выздоровели и выписаны из больниц, 8 продолжают лечение. Режима самоизоляции для жителей наших городских округов Якутска, Жатай, для Мирнинского и Нюрнбергского районов это абсолютная необходимость. Многие решили, что раз погода стала теплая, пришла весна, то можно смело выходить на улицу. Ничего подобного. Как раз вирус себя наиболее вольготно чувствует при температурах 4-5 градусов, которая как раз у нас днем устанавливается сейчас на территории данных муниципальных образований. И риск переноса коронавирусной инфекции становится гораздо больше. Мы сегодня видим, как болезнь начинает убыстрять свое распространение на территории других регионов Российской Федерации, причем не только Москвы, но уже и уральских, сибирских, дальневосточных. Достаточно посмотреть на соседнюю Бурятию, так, и угроза с нашей республики, она далеко не снята. Также глава рассказал об успехах и трудностях дистанционного обучения. В Якутии сегодня порядка 147 тысяч учащихся, и 97% из них перешли в онлайн. Как и с любой техникой, не обходится без неполадок. Падает соединение, отключают свет, но эти вопросы решаются, и в ближайшее время, обещают, процесс будет налажен. Тем более сегодня ночью я принимал участие в прямом эфире практически вместе с министром просвещения нашей страны Сергеем Сергеевичем Кравцовым, на котором также было сказано, что сегодня и в части совершенствования образовательных платформ крупнейших, таких как российская система РЭШ, система Учеру и так далее будут дальше совершенствоваться для того, чтобы нашим детям было удобно работать. И принято решение о переносе ЕГЭ, сроки будут сдвигаться. И здесь нам тоже надо понимать, что никаких отмен ЕГЭ, как многие сейчас пытаются представить ситуацию, не будет. Будет именно сдача единого государственного экзамена. И к нему, конечно, надо будет большую организационную работу проводить. Но и детям нашим, конечно, надо серьезно к нему тоже готовиться. В ходе эфира на Первом канале Айсан Николаев рассказал, что онлайн охватил 110 тысяч школьников Якутии, 25 тысяч находятся в труднодоступных населенных пунктах и продолжают обучаться малыми группами по традиционной офлайн-системе. Кроме этого, обсуждался вопрос зачисления в нынешних условиях. Министр просвещения России Сергей Кравцов выступил против предложения провести зачисление в вузы на основании полученных в школе оценок. Он сказал, что это приведет к неравенству. Также министр просвещения подчеркнул, что единый государственный экзамен отменен не будет. Ежемесячные выплаты и пособия в Якутии будут продлены автоматически без предоставления документов. Это относится к тем гражданам, которые должны были пройти перерегистрацию с 26 марта по 1 октября. Автоматически продлеваются следующие услуги. Ежемесячные пособия на ребенка, выплата на первого ребенка, ежемесячная денежная выплата в связи с рождением третьего и последующих детей, социальная стипендия студентам, ежемесячная денежная выплата на оплату жилья и ЖКХ. При этом до окончания периода повышенной готовности новые назначения мер социальной поддержки будут осуществляться на основании скан-образов документов, поданных через портал Е-Якутия, без сверки оригиналов или заверенных копий документов. Востребованность официальных интернет-ресурсов возросла в разы, отмечают сотрудники управления соцзащиты по Алданскому району. В период карантина личный прием граждан по большей части прекращен. Работа с населением ведется в дистанционной форме. Как это происходит в Алдане, выясняла Татьяна Вахнина. В государственных учреждениях тишина и спокойствие. Личный прием граждан не осуществляется. Управление социальной защиты не исключение. Впрочем, работа в новой форме ведется в прежних объемах.
Ранее, чтобы получить компенсацию, гражданин собирал пакет документов и лично писал соответствующее заявление. Прекращение приема для граждан не становится препятствием в получении той или иной выплаты. С населением сотрудники социальной службы работают дистанционно. Мы рекомендуем гражданам подавать заявление в электронной форме, если есть такая возможность, да, через портал государственных услуг, через электронную Якутию. И нужно отметить такой момент, что в связи с введением особого режима работы значительно увеличилось количество поданных заявлений по линии государственных услуг. В обстановке потенциальной опасности минимизация контактов необходима. В органы соцзащиты в режиме карантина граждане могут подать заявление на предоставление выплаты по интернету. Исключение может быть сделано для людей преклонного возраста. В этом случае безопасности будет уделяться особое внимание. Человек может позвонить, записаться предварительно, переговорив со специалистом, да, то есть какая мера соцподдержки, что ему, то есть конкретно какой вопрос ему нужно решить. И, соответственно, прийти в определенное время специалист его примет в специально отведенном помещении. Соответственно, и при специальных мерах защиты, то есть это маски и так далее. В настоящее время масса вопросов возникает у тех, кому пора подавать документы на перерегистрацию. В данных ситуациях проблем не возникнет. Выплаты не прекратятся, они будут начисляться автоматически. У тех граждан, кому нужно было пройти перерегистрацию в период с апреля 2020 года по 1 октября 2020 года, то есть такой необходимости не будет. Перерегистрация для данной категории граждан, которые получают у нас какие-то меры соцподдержки, будь то детские, либо другие, будет проведена в автоматическом режиме. То есть сейчас данная работа проводится, настройки программы и так далее. Детские пособия, ветеранские выплаты, донорские вознаграждения. Сегодня Управление соцзащиты реализует более 70 мер господдержки. Все они будут оказываться в прежнем объеме. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Алдан. С просьбой к якутянам оставаться дома обратились медицинские работники. Главврач Якутской клинической больницы рассказала о текущем состоянии пациентов с коронавирусной инфекцией и том, как протекает болезнь. Добрый день. Сегодня, 8 апреля, в инфекционном отделении Якутской республиканской клинической больницы получают лечение 8 пациентов с диагнозом коронавирусная инфекция. Состояние 2 пациентов средней степени тяжести. Состояние остальных пациентов стабильнее, без ухудшения лечебно-диагностические мероприятия им проводятся в полном объеме. Заболеваемость коронавирусом в России может выйти на плато через 10-14 дней. Об этом заявила руководитель Федерального медико-биологического агентства Вероника Скворцова. Плато – это когда ситуация достигает пика, и каждый последующий день прибавляет примерно одинаковое число вновь заболевших. Какое-то время заболеваемость находится на плато, затем эпидемия идет на спад. Снижение заболеваемости займет столько же времени, сколько ее рост. При этом на плато, по оценкам экспертов, Россия будет находиться до первой декады, либо же середины июня, пояснила Скворцова. Напомню, что в России на сегодня выявлено 7497 больных коронавирусом. 58 человек скончались, 494 выздоровели. Медицинские маски стали не только средством защиты, но и украшением в Ленске. О модном аксессуаре и будут ли такие изделия защищать от вирусов, выясняла Олеся Васева. Любая модная девушка сегодня выглядит именно так. К привычному стилю обязательный аксессуар – защитная маска. Непростая медицинская, из интересной ткани, возможно, с декором. Юлия Логинова такие шьет сама. Предлагать услуги по пошиву масок рукодельница не планировала. Теперь шьет небольшими партиями. За последнюю неделю отдала клиентам 80 штук. Самая первая моя клиентка сказала: у тебя однозначно есть что-то интересное, какая-то ткань такая необычная, которая не встретиться в городе, и вот попросила именно такую какую-то индивидуальную маску. Как выложила в социальную сеть, сразу появились желающие, и вот пошло-поехало, и сейчас вот просто я всю эту неделю отшивала маски непрерывно и в таком нормальном количестве.
Такие маски не только красивые, но и функциональные. Двуслойные, из дышащего материала. Подходят для многоразового использования. Но цена необычной защитной маски выше. Учитывается стоимость ткани и, конечно, дизайн. Одну маску Юля отдает за 200 рублей. Дороговато для большой партии, но вполне приемлемо на фоне дизайнерских от известных брендов. Сейчас маски шьют даже звезды шоу-бизнеса. За такое изделие с именем придется заплатить 3000 рублей. Функциональность нулевая. Такую нормально не постираешь и не обработаешь. Но для эффектного появления на публике вполне подойдет. Как подойдет и эта маска ручной работы. Наша коллега Ксения Журавлева проводит самоизоляцию с пользой, за рукоделием. Вместо специальной канвы для вышивки выбрала актуальный для сегодняшних дней атрибут. Вообще я не планировала маски носить, в принципе, так как я дома сижу. Но вот это, например, маска для подруги, которая просто попросила меня что-нибудь с ней сделать, чтобы она была не скучной. Будет ли удобно в такой маске? Вопрос. Но то, что она будет единственной в городе, сомнений нет. Совсем не об эксклюзивном дизайне думали в небольшом ателье при магазине, когда 20 марта изготовили на пробу первую маску. С тех пор остальная работа отошла на второй план. Выкраивают и шьют едва ли не круглосуточно. В день получается по 50-70 масок. Но даже при таком темпе о красоте не забывают. Маску можно подобрать по цвету и модели – мужскую, женскую или детскую. Отшивают и по индивидуальным заказам. Как правило, на семью берут масок по 10 на сменку. Самые большие партии – для предприятий. Мы уже без выходных работаем и уходим поздно, и утром пораньше. Вчера дали мы, сегодня считали, вчера 170 было, вчера у нас был самый рекордный день. Но это очень тяжело, больше 100 штук в день отшивать, больше очень тяжело. Прежде чем выбрать ткань для маски, ее обязательно тестируют, стирают и проверяют, не полиняла ли. Внимательно выбирают резинки, они не должны давить. В маске должно быть комфортно весь рабочий день. Сегодня ее красота скорее приятный бонус. Куда важнее, чтобы маска защищала. Олеся Васева, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». Руководство мессенджера WhatsApp приняло решение ограничить массовую рассылку сообщений. Это касается посланий, помеченных символом двойной стрелки, то есть пересланных уже более 5 раз. Теперь их можно отправить только в один чат. Ранее же пересылку можно было сделать в 5 чатов. Таким ограничением WhatsApp отреагировал на беспокойство пользователей о распространении дезинформации. В компании стремятся своевременно предоставить людям точную информацию, сотрудничают Всемирной организацией здравоохранения и государственными органами и призывают использовать надежные источники. Сегодня, 8 апреля, глава Якутии внес изменения в указ о введении режима повышенной готовности в регионе. Рекомендательный характер сменился на обязательный. Согласно документу, граждане, проживающие в Якутске, Жатае, Нерюнгринском и Мирнинском районах, обязаны не покидать место проживания. И к этому часу пока вся информация. Оставайтесь с нами.